У реек, как правило, самых основных это две проблемы. Одна – это течь, вторая – это стук. Suzuki Swift. Ребят, говорит, у меня что-то стучит. Сейчас покажу, что у него стучит. Стучит. Вот так. И это руль. Наверное, только-только начало стучать. Вот и тяги от этой же рейки. Это просто замотали изолентой. Даже не парились. Просто в цвет попали. Да, черную выбрали. Ну и, соответственно, опять же наши стяжки. Ну и приводится это вот в такое состояние. В таком состоянии находится вал. В корпусе должна была стоять втулка. В нашем случае ее просто нет вообще. Вал мы будем шлифовать и изготовим новые втулки. Вот из этого материала. Стуками болеют не только Suzuki. Dodge Challenger. Подозрение на рейку. Стучит. Начнем с диагностики. Как это должно было выглядеть в оригинале. Втулка, стопорное кольцо. Вот и все. И нету больше у нас люфта. Соответственно и стука. Собираем все обратно.